Хорошо, женечка, все. Ти вот куди дзвониш? скору помощь. Вона зараз дуже довго їде, поэтому зарані. Зачем тебе скорая допомога, мам? Ну ти ж уже один раз розібралась з комп'ютером, розберешся із зі смартфоном. Мам, тут нічого сложного. Смотри, давай зараз німець пленочку. Отак. Вот Що ти робиш? Ти помниш, як я з пульта зняла пленку, то мене твій батько в цю пленку чуть не закатав. Смотри, какой красивый. Подержи в руках. Господи, боже мой. Жень, мне кажется, что он поломанный какой-то. Чего он поломанный-то? Потому что не светится. А, экран автоматически выключается. А, слушай. ой, Ты что делаешь? А у меня так с моей ее было. Я пару раз стукнула, экран зажегся, и все нормально. Тут не надо стучать. Просто кнопочку нажала, и все держи, полистай экранчики. Осторожно. <laughs> Мам, не надо слюнявить палец. А что слюнявить экран? Да не надо слюнявить экран. Ты посмотри, какие красивые значочки. Это социальные сети. Вот Facebook, Instagram, Twitter. Женечка, и все, что ты сказал, я знаю теки социальные сети. <laughs> ну, как тебе объяснить? Это как одноклассники, только не запрещенные. Регистрируемся? Не-не-не, удали. Удали, покажи, как звонить. Ой, тут вообще миллион способов. Можно звонить через Viber, WhatsApp, Messenger, Telegram. А не, Telegram и зараз дорого. Покажи, как звонить. Ой, вот это вот зеленая трубочка. Нажимаешь и звонишь. А ага, зеленая трубочка, треба запомнить, да я фломастером зараз обведу. Не надо ничего обводить. Давай лучше лишнее удалю тебе. Мамочка, смотри, тут ага. есть напоминание. Если что-то тебе надо срочное напомнить, важное, говоришь, и он тебе напомнит. Ага. Есть дуже важное. Давай. Запиши. Ага. Завтра на 9 часов занести Нокию в ремонт. Мама, твоя Nokia устарела, понимаешь? Тут есть только... Например, вот есть платежная система, называется PayPass. Угу. Ты можешь телефоном расплачиваться. Ну и что? Пшла в магазин, Расплатила с телефоном. Пришла я тебе, кажу, Женя, купи мне новый телефон за 500 долларов. Мам, ты просто подносишь к кассе телефон и все, покупка оплачена. <связывая> Один раз галка тоже так пришла на привоз, поднесла к кассе, то ей чуть на дурку не забрали. Вот еще интересное приложение для чистки телефона. Надо? Да не надо, я тряпкую. <связывая> вот еще есть хорошее приложение для диеты. Ага. Ты же хотела сбросить пару килограмм? Хотела, Жень, поверь. За 10 минут, что я провела тут с тобою, я похудела на 5 килограмм аж бегом. Мам, поверь, эти все приложения облегчат тебе жизнь. Женечка, если ты это все удалишь, это облегчит мне жизнь. Мам, ну, этот телефон тебе заменит и книгу, и журнал, и газету. Да? А скажи, а можно его так в трубочку скрутить и по так? Трах! Нет. А по-батькови голове... Нет, зачем? А ног ее можно было. Так. Берем твою старую карточку. Ага. И надо ее обрезать. Да обрезать? В синагоге? Да нет, я сам ножницами обрежу. Не обрезай телефон тети Гали и дяди Валеры. Хорошо, постараюсь. Да, вот так. Так, давай вставляем. Вот держи, я тебе еще умные часы подарю, будешь по ним разговаривать. Сыночка, если твой батько по пьянце с вещами разговаривает, то это не значит, что у тебя мама такая. Мамочка, смотри, тут есть голосовой помощник. Ага. Я уже побегу. Смотри, задаешь ему любой вопрос. Чтобы его вызвать, говори «Окей, Google. И задаешь любой вопрос. Ага. Хорошо. «Окей, Google. Добрый день, Google. Я хочу спросить, мой муж Олег Петрович уже закончил работу два часа назад. Вы не знаете, где оно шатается, падло?